Всем привет, с вами Ломикс и сегодня я хочу показать очередной снапшот 14W04B. Что добавилось в этом снапшоте? А В этом снапшоте добавился новый режим игры. Это Game Mod 3. А, По-другому он называется Game, Mo Game Mod Spectator. Так вот, Game Mod 3. Спектейтер вот. а, это означает наблюдение. В этом режиме вас не замечают ни мобы, ни другие игроки, которые играют с вами на сервере. И только замечают те игроки, которые находятся в этом режиме. Что же можно делать в этом режиме? В этом режиме можно наблюдать а, от лица мобов или от лица игроков, которые играют с вами. Вот, например, будем наблюдать от лица крипера. Просто нажимаем на него левой кнопкой мыши и мы смотрим. Как видим, как видит крипер. У него добавлен вот такой вот шейдер. Все как в зеленых тонах. Но это добавлен шейдер только у одного крипера. У Эндермена другой шейдер. Видите, как, как в негативе. У э, паука вообще так правда правдоподобно все сделали у паука уже 6 глаз и вот вы видите что как это все смотрится да у других мобов например вот у волка э, обыкновенный даже без шейдеров просто взгляд как как и у тебя у скелета у у всех у скелета у зомби у всех остальных все одинаково. вот по вот лошадь все э, так перейдем пожалуй в обычный режим Гейм-мод один все uh, также вы в GameMod 3 режиме не можете ни ставить ни ломать блоки дальше что добавилось в этом снапшоте это новый блок барьер вот команда для его получения gif выдать uh, собака а это у меня получается выбрать всех всех игроков uh, Minecraft две точки барьер и количество вы можете выбрать собака п собака р ничего от этого не изменится только как рандомно или ближайшему игроку Так, выдам я себе Вот так он смотрится в инвентаре Но когда мы его поставим, мы видим, что он абсолютно невидимый У него прочность точно такая же, как у Бедрока Также он проводит редстоун сигнал И когда мы его ломаем, мы видим вот такие частицы лавы также на него можно ставить все что угодно все предметы украшения декора и, например вот лестница таблички рамки в рамки мы можем ставить другие предметы но это и так понятно было и также когда мы взорвем динамит в нем он не сломается как я повторял у него прочность точно такая же как у Бедрока сломались только из-за бага пионы которые были в рамках и сломалась кнопка. Ну, кнопка это понятное дело, почему сломалась. Так, посмотрим на это еще раз. Это так, это так прикольно выглядит, честно говоря. Оху. Вау. Ну, это также исправлены баги. В этом снапшоте, которые были в предыдущем снапшоте, и добавлены новые баги. Например, с вот этим барьером. Я их показывать не буду, потому что эти баги все равно в следующей версии э, по-любому исправят. Ну и на этом я хочу с вами попрощаться. С вами был Ломикс. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, оставляйте комментарии. Всем пока!